Здравствуйте, друзья! Отличие социализма от коммунизма. Человечество всегда было обеспокоено вопросами всеобщего равенства и справедливости. Подобное общество кажется нереальным, своего рода утопией, однако в нашей истории есть примеры активного стремления к такому состоянию. Социализм и коммунизм – понятия, которые раньше считались синонимами, на деле имеют существенные отличия. Современные люди чаще всего не понимают разницу между социализмом и коммунизмом. А совсем недавно эти понятия были известны даже школьникам. Давайте восполним пробел в образовании у нынешней молодежи. Что такое социализм? Слово «социализм» происходит от латинского «socialis», то есть «общественный». Социализм представляет собой определенный строй общества, основная идея – свобода, равенство и справедливость. Марксизм определяет социализм как первую ступень в формировании коммунизма. Его идея появилась в качестве противостояния капитализму. В последнем предприниматель забирает основную часть прибавочного продукта себе. Если говорить условно, то с 10 рублей, которые заработал работник, 9 забирает себе бизнесмен. В социализме же частная собственность отсутствует, а имеет место лишь равное распределение благ. Для эксплуатации труда капитал не используется. Социализм строится на следующих принципах: политическая свобода, преобладание общественной формы собственности, социальная справедливость, плановый режим экономики, устранение эксплуатационной системы, доминирование коллективных интересов, а не индивидуальных, равность общества. Интересный факт: Советский Союз является первым социалистическим государством в мире. Что такое коммунизм? Коммунизм – еще одна разновидность общественного строя, возникшая в середине XIX века. Главная его идея базируется на двух принципах – социальное равенство и общая собственность. Согласно коммунистическому строю, общими должны быть как средства производства, так и результат труда. Кроме того, не признаются рыночные и денежные отношения. Партия «Союз коммунистов», первая международная, была создана Фридрихом Энгельсом и Карлом Марксом. В своем партийном манифесте они заявляли о необратимом упадке капиталистического строя и представляли пошаговый план перехода к коммунистическому укладу. Существование буржуазного класса коммунисты не признавали в принципе. Базовые принципы и методы перехода к коммунизму: приоритет общественных интересов над личными, общественное пользование всей собственностью, полное исчезновение частной формы собственности, стремление человека трудиться бескорыстно и не проявлять интерес к деньгам, бесплатное образование и устранение религии. Чем отличается социализм от коммунизма? Социализм и коммунизм во многом похожи, так как поддерживают идею справедливости и всеобщего равенства. Но есть между ними и ключевые отличия. В первую очередь речь идет о возможности осуществления. Социализм устанавливался в качестве общественного строя. Это переходный этап в его развитии. Коммунизм больше напоминает идеал, достижение которого невозможно, наивысшую ступень. Это объяснимо вторым отличием – степень обобществления. Согласно социализму, национализации подлежат лишь производственные средства, а коммунизм требует, чтобы она распространялась и на результат труда – готовую продукцию. Также он не приемлет товарно-денежные отношения и отстаивает стопроцентную автоматизацию производства. Социализм стремится развивать производство и не предполагает отказ от рынка и денег в полной мере. Коммунистическое общество абсолютно бесклассовое, все должны находиться на равных. И это правильно. Социализм не отвергает разные общественные группы, но способствует их сближению, а также повышению уровня образованности населения. А в каком государстве мы живем сейчас? Для людей или для денег? Автор статьи Вадим Хромов. Хочу напомнить, что мое мнение не всегда совпадает с мнением автора статьи. Благодарю всех, кто подписался на мой канал и смотрит мои видео. Ссылка на статью в описании. Поделитесь моим видео в соцсетях с родными, друзьями и знакомыми. Люди имеют право знать все точки зрения. Всем спасибо за внимание, буду рад вас видеть на своем канале снова.